Муса сказал заложников расстрелять. Штурм. Командир, ты, кажется, убил шведского журналиста. Я хочу, чтобы наша бизнес-командировка была совмещена с охотничьим туром. Он не похож на убийцу. Вика, чужая душа — это потемки. Командир, держи его! Вон он! Вон он уходит! Это он убил шведа! Не, парни, это не охота. Какая охота, если в лесу стреляют, как на войне? Ленцов! Шведка твоя пропала! Я только хотела узнать, кто стрелял в моего мужа. Надо добраться до границы. Там твой отец поможет человеку, который слишком много о нем знает.